Итак, всем привет! С вами я Эбби Буминейбл и мое новое шоу, э, ну да, шоу и новая рубрика на канале. Шоу это называется, э, называется оно, блин, как оно называется? А, вспомнила. Итак, это шоу со звездами. В этом шоу мы будем разговаривать с звездами Школы монстров. Итак, сегодня в студию всего... к нам пришла знаменитая э, операторша из серии Страх Камера-мотор Хани Свомб. Встречайте! Всем здравствуйте! Всем привет! Здравствуй, Хани! Итак, ты готова, чтобы я задала тебе первый вопрос? Конечно, я всегда готова. Итак, Хани, все говорят, то есть пресса, тебя очень любят, но там мы нашли такую новость. Там пишется, что ты начала очень много есть. Правда ли это? Расскажи, пожалуйста, нам только правду. Нам, нам, нам. Это неправда, что говорят. Это пресса. Я не начала очень много есть. Ну что ж, если так, что давай перейдем к следующему вопросу. Так, Хани, как тебе было сниматься в фильме Страх Камера-мотор? Ну, как сказать, в фильме было сниматься немножко волнительно. Иногда ты можешь потерять и забыть слова, но по сути это нормально. Не очень-то сложно. Или сложно. Ну, короче, такое э -э нормально. Спасибо за то, что ответила на наш вопрос. Ну что же, с вами была я, Эбби Бумен, и мое шоу. Шоу со звездами. До следующего эфира.